Добро пожаловать в будущее, братишка. Пока кто-то блокирует Телеграм и освещает ракеты, другие юзают биткоины и смотрят порно в виртуальной реальности. Есть и третий тип людей, которые понимают, что мир стремительно прогрессирует, блокчейн, VR и электронная коммерция меняют его прямо сейчас. Команда сайта Start.com знает, как все это работает и отслеживает лучшие проекты будущего. Получает 1,5% в день до 55% в месяц. Открывайте позицию. Сидит на сутки, неделю, 2 или 28 дней и получай свой доход за счет технологии, инвестируя хоть 100 рублей, хоть миллион. Переходи по ссылке в описании на сайт Start.com и прикоснись к технологиям будущего вместе с нами. Мы с тобою будем, как Алексей Квашонкин, два обиженных мудилы, которым не додали пшонки. Я просыпаюсь, как Сашка Долгополов, лохматая притча на смешном лапке. И я улыбаюсь, как Сашка Долгополов, выхожу из дома, как всегда налегке. А Алексей Квашонкин уничтожит нас мир. Алексей Квашонкин, обиженный пидор, ты можешь сказать, что он твой кумир, но я отвечу, разберемся на заправке. Эй, Квашонкин, подходи и получишь ты ремня по губам, как убитая сучка Артемида. Ты Квашонкин, а я Вася, Вася Обломов. Я знаю правду, у меня для тебя нет гандонов. Ты не будешь принимать из-за границы посылки. Ты Алексей Квашонкин, а значит ты Мудилкин, да, Мудилкин, так называл тебя батя, ведь ты всего лишь Квашонкин, Квашонкин, и мы с тобою будем, как Алексей Квашонкин, два обиженных мудила, которых убила с полки, и мы с тобою будем, как Алексей Квашонкин. Может быть, завтра я проснусь, а может быть, окажется, что все мы говно на пеленке. Огонь дебаркадеры сожрет. Завтра снова Новый год, завтра снова мы китайские огни, бенгальские палочки будем жечь поутру. Завтра забудем и будем слушать Анжелику Варум, что мы с тобой два Квашонкиных на обочине жестокого мира, полного уродов и зла. Но знай, я буду верен сказанным в этой песне словам, где и мы с тобою вместе, как Алексей Квашонкин. Зря мы не порезали вены в том отеле на берегу Нью-Йорка. О! Что? Вова, Калевьедов, как дела? Вова, Калевьедов. Вова, Калевьедов. Вова, Калевьедов. Знатный пидорюга, каждый день он брал пачку говноедов, пачку говноедов, пачку говноедов убирал за день. Вова Калевьедов знает, если утром детвора его снова не узнает, значит им придет пизда, ведь это Вова Калевьедов, безбашенный урод. Сколько дней посет, он перебил за год 200 тысяч человек, он уничтожил просто так. Калевьедов говорит тебе, что я твой страх. Вова, Вова, Калевьедов, пузатая болванка, дурачок приехал к нам из Еревана. Только зря, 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 ведь мы порежем на лучи все эти лучины. Здравствуй, дедушка в кредит. Ах, дедушку в кредит, я взял дедушку в кредит.
Бабушка просрочена, и деда не пердит. Что мне делать с этим дедом? Не приложим я ума. Дедушка в кредит, это просто ерунда какая-то. Большая свадьба, и на свадьбу приходил участковый дядь Борис. Только я, дядь Бориса, не боюсь, говорю. Я крещеный, крещусь, я крещеный, крещу. Значит, щучье веление, мое хотение. Здравствуйте, да, госпожа Беатрис. Я эту всю неделю буду кушать только вареный проваренный рис. Да, конфета барбариска, сладкая редиска. Кто мне расскажет, зачем и почему вместо ног у деда какие-то обвислые два. Обвислых два, обвислых. Да ты понимаешь, о чем вся эта песня? С кем не случался такой дедушка в кредит. Но если вдруг тебе в натуре интересно, то бабушка подохла, а деда не пердит. Дедушка, дедушка в кредит. Дедушка, дедушка в кредит. А дедушка, дедушка в кредит. Старуха подохла, а дед не пердит. Песня для моих однополчан. Я на СТС, мама, я на СТС. Я на СТС, мама, я на СТС. Со мной не злобен, мой друг лучше. Со мной мой Светлаков ебучий. А также Александр Цикало. Я на СТС, залетаю снова, мама. Филипп Киркоров был на СТС. Нюша Брежнева были на СТС. Няня Вика была на СТС. И даже Воронины создали СТС. Я на СТС, мама, я на СТС. Я на СТС, мама, мама на СТС. Я the best, и я снова на СТС. Верните Гнойного на СТС. Прошу, прошу, не раскрывшийся парашют. Мне приснился опять, словно я выступаю на теле 5. Но нет, я на СТС. Я на СТС. Пьяный Драбадан, еду в Сенегал. Окей. Вы не дегнули на мулатке.